на самом деле тяжелое поле вот. ну, мы справились мы э, победили э, говорить о каких-то моментах каких-то э, ошибках тяжело потому что ну, ошибались две команды вот. пытались воспользоваться э, славными сторонами вашей командой вот. где-то получилось где-то нет вот. поздравляю с окончанием чемпионата очень важная для нас победа очень нам она была нужна поэтому я благодарен футболистам э, за самоотдачу всех с победой Голос Бай в вышел на замену, то вы угадали? Ну знаете, мог забить любой, но Виталий Команко оказался в нужном месте в нужное время, Поэтому э, мы планировали его с первых минут второго тайма. Вот, э, была запланирована замена. Вот, и мы рады, что это сработало. Уважаю, это рахунок закономерный силы? Ну, я думаю, да. Я считаю, что мы создали больше большие моментов в ваших городах, поэтому мы заслуживаем людей. А с каких причин не вышел в с первых хвалы? Ну, он провел э, 90 минут э, за сборной своей страны. У него был долгий переезд и очень мало дней на восстановление. Вот, поэтому, э, в основном составе предпочли отдать футболиста, который более свежий, то есть я еще и не человек, справился с обязанностями, но Виталика нам тоже не хватало сегодня. Есть ли задания команды на сезон? Все-таки президент час и часто говорит про премьер-лигу. Перед нами стоит задача на первую часть чемпионата это быть в тройке. Поэтому сейчас играют наши конкуренты, посмотрим, но ну, задачу с нас никто не, не, не снимал, поэтому у нас была цель, мы к ней стремились вот, игрой, результатом выжимали из себя максимум футболисты, тренерский штаб, вот, поэтому <соценно> дальше будет видно. Но ну, задача будет в тройке. Я скорому.